Сегодня приехал с Майдана, был там вчера, и я хочу сказать, что когда у нас шла делегация, у нас были такие таблички, Донецк, Донецкая область, то весь Киев нам аплодировал. Мы шли, начиная от памятника Шевченко, и шли по бульвару Шевченко, потом вышли на Крещаток, и дошли до Европейской площади, все передавали привет, все встречали нас овации все э, области, все люди, которые по пути нам встречались. Я хочу сказать, что Донецк любят. И мы говорили, когда шли, Донбасс ⁇ Донбасс это Украина, Донецк ⁇ это мы ⁇ То есть я хочу сказать, что э, каждый житель Украины, он разделяет тоже и нас сами. И не разделяют на востоке и запад не делят на русскоязычных и украиноязычных. И я хочу сказать, что Майдан сегодня тоже и здесь. У нас сегодня тоже Евромайдан. Сегодня в 18 часов там на Европейской площади тоже начался митинг, большой митинг. И к большому удивлению, и даже моему удивлению, вчера собралось, я видел это своими глазами, около 150 тысяч людей. Полностью была заполнена Европейская площадь заполнены такие пагорбы, которые там на стадионе э, Динамо идут, и другие прилегающие улицы. И не ожидали, не ожидали такое, что люди они хотят. Они знают, как живут в Европе. Они видели, я думаю, многие из вас, и сидящих, стоящих вернее, видели, как живут в Европе. И, конечно, это не сразу, но мы можем идти или не идти. идти где у нас есть будущее. Есть будущее для наших детей, наших внуков. Или повернуться в ту сторону, куда мы пришли я не вижу там никакого будущего. Поэтому я думаю, что сейчас мы сегодня пришли, конечно, не в том масштабе, как это было в Киеве. Я приглашаю сегодня всех жителей Донецка, Донецкой области, поддерживать по вечерам вот такие наши встречи, наши митинги, чтобы действительно наша власть увидела, что люди за европейскую интеграцию, что мы хотим вместе развиваться со странами Европейского Союза. Поэтому всем вам привет от всего Майдана Украины. Слава Украине!